Друзья, если вы хотите понять, что такое ветер, обязательно посмотрите это видео. Вы когда-нибудь задумывались, как образуется ветер? Сейчас мы это выясним. Все начинается с Солнца. Когда солнечные лучи нагревают поверхность Земли, нагрев происходит неравномерно. Одни участки нагреваются сильнее, чем другие. Помните, что теплый воздух легче холодного, поэтому он поднимается вверх, а на его место устремляется более холодный воздух. Вот это перемещение воздуха из области высокого давления в область низкого и создает ветер. Горы, долины и даже здания могут влиять на движение ветра. Поэтому, когда в следующий раз почувствуете дуновение ветерка, вспомните, что все это благодаря Солнцу, Земле и немного науки. Здорово, правда?